100 часов счастья, разве этого мало? 100 часов счастья, как песок намывала, собирала любовно, неутомимо. По крупице, по капле, по искре, по блестке принимала в подарок от каждой звезды и березки. Сколько дней проводила за счастьем в погоне, на продрогшем перроне, в гремящем вагоне. Ворожила над ним, колдовала в нетопленном доме, ворожила над ним, колдовала. Случалось, бывало, что из горького горя счастье свое добывала. Это зря говорится, что надо счастливой родиться. Надо только, чтоб сердце не стыдилось над счастьем трудиться. Чтобы не было сердце лениво, спесиво. Чтоб за каждую малость оно говорило спасибо, спасибо, спасибо. Сто часов счастья чистейшего без обмана, сто часов счастья, но разве этого мало? Сколько дней проводила за счастьем в погоне, ворожила над ним, колдовала. Случалось, бывало, что из горького горя счастье свое добывала. Это зря говорится, что надо счастливой родиться. Надо только, чтоб сердце не стыдилось над счастьем трудиться. Чтобы не было сердце лениво, спесиво. Чтоб за каждую малость оно говорило спасибо, спасибо, спасибо. Это зря говорится, что надо счастливым родиться. Надо только, чтоб сердце не стыдилось над счастьем трудиться. Чтобы не было сердце лениво, спесиво. Чтоб за каждую малость оно говорило спасибо, спасибо, спасибо.